Всем привет, ребята! Вы на канале Мисс Фатима. И сегодня я вам скажу такую вещь. Завтра я буду снимать такой видосик. Как бы он, как так сказать? Короче, я буду снимать сказку по произведению Стриженок Скрип. Ну, конечно, это будет не стрижат, и немного в другом виде буду показывать. Но я как бы еще потом вышлю нормальную версию, то есть YouTube сделаю нормальную версию, чтобы все было правильно. Там со стрижатами, с их мамой. А сейчас покажу вам всех героев, чтобы вы поняли, кто из них кто. Итак, сейчас я покажу стрижат. Вот сам Стриженок Скрип. Это будет не Скрип. Это будет не Стриженок просто. Если прям послушать, то вот это Стриженок Скрип. Это его одна сестра. Это вторая. То есть вот этот вот брат и еще один брат. То есть их всего будет 5. Да, они вырастут. Вот как они будут выглядеть. Как сказано в самом произведении, растут перышками. Сегодня я просто не нашла других таких средних пони. Поэтому будут такие вот. Мама стрижат. Такая вот будет мама у них. Потому что уже будет единорог и пегас. Значит, должна быть мама единорог и пегас. Все очень даже правильно. Вот первая брюшка. Это главный как бы в стае. Мне кажется, что он лучше на мальчика похож, чем на девочку. Видите, весь такой вот. Вот это будет соседка. Соседка стрижат. Вот такая вот. Будем считать, что это будет сокол, а это ворона. У меня самая смешная. Такая вот гадюка или змея, я сейчас не помню. Ну, что это за змея такая? Пускай будет такая. Сейчас здесь героев вместе. Ребята, извините, я забыла про мальчиков, которые тоже были в сюжете сказки. Сейчас покажу. По моему сюжету будут девочки, так как мальчиков кукол у меня нет. Такая вот будет одна, а вторая. Ну что ж, теперь всех вместе. Соседская белая брюшка. Главные враги стрижат. Мама, самый стрижат. Двое после. Самый главный Стриженок Скрип и девочки. Мальчики. Ну что ж, ребята, всем пока. Ждите завтрашнего нового видео со сказкой Стриженок Скрип. Пока-пока.